Всем привет, ребят, с вами Максим, сегодня поиграем в Rush Car Driver. Опять же, эта игра мне понравилась, вам, наверное, тоже понравилась. Опять же, я хочу эти эксклюзивные стили. 22 уровень в режиме парковка. Давайте продаем еще один уровень в режиме парковка и поедем. Где-то я его уже помню. Не та коробка. Было очень глупо вообще. Не ту кнопку уже нажал. А, это вообще изи раунд. Первое место. Ну это было изи. Идет загрузка, ждите. Хочешь раньше это? Я уже опытный в этом деле. Стрелки, руль. Нет, не пройдет. Погнали. Это, видно, самое короткое видео будет. Разговорное. Сегодня или завтра выйдет, короче, видеоролик с моими друзьями по стендоффу 2. И подумал, а почему мне не снять прям две моих рубрики в одном ролике? Думаю, мне кажется, Rush Car Driver надоел. Нет, нужно надоел. Это уже ролик по стендоффу. Вот мои крутые скины, я прошла со своей рарки, прошла, у меня было куча рарок. 3 рарки было. И трековская рарка. О! Это мой друг, сейчас мы будем с ним играть. И давайте он ко мне зайдет. Если будет быстрее, все будет. Начинаем его долбить. Да заходи ко мне! Ладно. Это очень смешно было. Он даже ничего не поставил. Берем МП7. В жопу калаш. Вот, пожалуйста, МП7. Зачем нам калаш? Что за черная нави? Посмотрите на мою картинку. Welcome to Standoff 2. Как я летаю в воздухе. На самом деле, как будто... Нифига себе, про. Бля, я сейчас как много... О, какая спорт.
ребят, тут реально читера. Ну, не только он так хорошо играет с АВП, он первый ветеран, но он, наверное, читер. Лох. Ой. Да что я не телепорту? Это мое МП7, что ли? Какого фига МП7 летал в воздухе? Да что за дичь вообще? Где мой друг? Да, шикарный друг. Будем играть без него. Просто обычная закладочка. Свою тактику так. Берем сначала хаешку, потом берем флешку. Потом сдохаем Андрей Лешкович. Ну, я ему снес много хаешкой. Много. И сам умер. Андрей Лешкович просто читер. У него там 2 килла. Висимка только 2 раза ему помог. Ну да, наша команда вообще играть не умеет. Ну хотя бы у меня скорость 1-1-1. За что? У меня скорость 1, и у него скорость 1. У меня даже денег больше. Почему он на первом месте? Алло. Ладно. С клашом я бог. Смотрите. Прицел. 2 прицела. Нолик прям в прицеле. Берем сначала флешку, потом берем хаешку. Что, заткнулся? Скотина. Да ну блин, они... Ну крысы, скотина. Ну, ребят, вы любите таких кемперов. Вот рил крыса. Надо разыграться. А то играю как нуб. Хотя бы 2 раза помог. В смысле 1. Точно. Точно. Не точно. Точно. Тупо просираем. Тупо просираем. Это кто? Тинус. А кто? Ты что ты так пугаешь? Нифига себе, террористы. Петя, спидрейсер. Бля, ты идиот? Идиот, походу. И сейчас мы учимся на их респаун. Или на А. Ладно, это было круто. На 2-м месте. Вот так надо играть. Теперь моя очень затратная, но рабочая тактика. Она очень затратная. Целых 900 стоит. Не, 800, не помню. Берем сначала флешку, потом кидаем хаешку, потом кидаем флешку своему тиммейту в глаз. Шо, перезаряжался, скотина, да? Скотина! Мистер Джадлик. Мистер Спец. Мистер... Может, тоже написано мистер? Я все равно на 2-м месте. А БЛ на 1-м месте. Так он же ветеран, нет? Или мне так только кажется? Его в жопу. Ветеранчик сраный. Мистер Джарлик нет. А ты вот ветеран сраный. И у него даже ножа нету. Нифига себе ветеран. Без ножа. Стоп, у него же медальки нету. Вот. Все. СПС тиммейта. Идиот. Ой, понятно. Сидел там, сидел. На 1-м месте, спасибо.
Лагерь. Откуда ты взялся? Это мой друг. Откуда он взялся? Это было... Блин, я... С калаша в голову 20... Ну, это уже не я, полную в голову, просто 28. Быстро в лагерь селился. Ты что, идиот? А этого сейчас обойдут и со спины убьют. Он АФК. Так же говорил, как и говорил, просто угадал. Black Flame на последнем месте. На предпоследнем месте. -1. И одну флешечку хаешечку. Ой, какую хаешечку. А теперь флешку Бовду. Да я же ему попал в голову! Ну меня столпали эти -98 в голову. Это было вообще изи. Просто это вообще было просто изи. Почему все за нас... Ну все, сейчас им капец. Все. Я вам обещаю, сейчас им капец. Сейчас все будет. Сейчас. Лол. Неожиданно. На тебе расплох. Два на одного. Давай. Выходи, скотина. А, с АВМом? Лагерь с МП7. Это еще нормальная оружка, она реально крутая. О, хвостен попал в него. Опять ты знаешь, что ну ты идиот, блин. К ним уже так уже, к ним иди помогай им. Только мы выиграли, он уже за нас зашел. Ну вот такой вот. Тихо. Карлик спец. Скотина ты такая. Говня. Палму в голову. Стрелочка загорелась, но я его не убил. Эх. Кто меня бесит? Не просто играю в дефьюз. Меня это все бесит. Мне кажется, скоро реально будет обнова в июне, потому что опять в голову меня -28. Бомбит.